За окном снег, мой дорогой. На улице зима. Мы с тобой простились осенью. Я хочу передать тебе привет. Хочу, чтобы ты знал, что я вспоминаю тебя часто и думаю о тебе больше, чем это положено. Мы с тобой расстались. Я даже слово-то такое не могу подобрать. Как-то бессмысленно все произошло. Глупо. Но знай, что ты в моем сердце. Вопреки всем жизненным ситуациям. Вообще я... Сказать, что я держу на тебя обиду, нет, конечно. Как я могу держать обиду на человека, который мне нравится? Ну, да, обидел. Причем, знаешь, так хлестко обидел. Не подумавши. Я знаю, что ты тоже думаешь об этом и переживаешь. У меня нет с тобой связи. Так охота много сказать хороших слов тебе. Самое главное, что ты знал, что я чувствую. Я все абсолютно чувствую. Ты близкий мне человек и очень родной. У тебя не сахарный характер. Я бы даже сказала, ты из тех, кого я не выбираю. А здесь как-то все вопреки. Ну, главные слова я тебе сказала. Ты ошибку допустил. Да, ошибку. Но все равно ты в моей душе. Можно сказать, что я каждый день с тобой. Представляешь? Точно так же, как и ты со мной. Я это знаю. В общем, чтобы ни было между нами, ты мне дорог. Ты мне очень-очень дорог. Я даже не знаю. Почему так в моей душе произошло, и ты вызвал бурю, ураган в моей душе. Я вообще, честно скажу, не подумала бы даже, что я вообще смогу признать тебя, подпустить близко к сердцу. Не все в твоем характере меня устраивает. Я говорю честно, я могла бы вообще бы это утаить и... сказать только нежные, хорошие слова, но я хочу, чтобы ты знал об этом. Волнуюсь, как всегда. Что-то мне очень сильно в тебе нравится. Как же меня угораздило. Тебя тоже угораздило. Я знаю об этом. Какая-то странная, неизвестная любовь. В общем, это тебе. Пусть все будет хорошо. Мы оба были неправы, но ты не должен был так говорить. Я бы даже сказала, ты не смел так говорить. Нельзя. Ты не разрушил, ты просто отдалил. Я стала смотреть на тебя по-другому. Мне многое не нравится, я честно говорю. Но есть то, что вопреки, то, что очень что-то нравится.
Вот такая вот неизвестность. В общем, привет тебе большой.